Здравствуйте, дорогие друзья. Получил посылку. Здесь у нас USB порты для Dell. Заказываю. Вот. Посмотрим. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, так. Полярность у них вот тут разная бывает, наверное. Потому что я видел немножко другие. Вот. Угу. Если есть у кого-то какие-то вопросы, задавайте в комментариях. Ссылка будет на данные порты в описании. Всем пока.